Привет. Извините, я немного пропал. Привет, друзья. Добро пожаловать назад на мой канал. Меня зовут Сергей, и сегодня мы продолжаем рассказывать о моем дне. В прошлый раз мы смотрели о том, как проходит мое обычное утро. Но сегодня я расскажу, что я делаю после обеда, вечером и перед сном. Ну что, вы готовы? Нет, не готовы. Сначала я бы хотел сказать вам, почему я исчез, да? Дело в том, что последний месяц я работал над моей школой. Да, это школа для людей, которые хотят изучать русский язык таким же методом, как я лично делаю сам. Но я тренирую сейчас команду крутых учителей. Если вам это интересно, то переходите по ссылке здесь, или в комментарии и записывайтесь. Тогда вы сможете получить отличную скидку. Станьте просто бесплатным патроном, и этого уже достаточно. Ну все, поехали! Итак, как я говорил в прошлый раз, после моего дневного сна я иду обедать. Когда я спускаюсь вниз, я начинаю смотреть, что сегодня на обед. Дело в том, что обычно я не готовлю обед. Очень часто обед готовит моя теща. И как вы видите, здесь традиционный вьетнамский обед. Есть рис, есть разные овощи, есть ростки, Маша, вот это то, что я беру сейчас. Есть грибы, вот. И, конечно, есть мое любимое блюдо. Это тофу в томатном соусе. Очень популярное блюдо во Вьетнаме. И вот я кушаю, и приходит моя кошка, приходит моя жена, но жена не хочет быть на камере, поэтому я не буду вам ее показывать, а только кошку покажу вам сегодня. Вот такая она милая. После обеда я начинаю подготовку к пылесосению пола. Дело в том, что у нас есть робот-пылесос, но прежде чем его включить, нужно убрать все с пола, чтобы ему ничего не мешало. Вот. И у нас он 1 и 2 этажа. Поэтому мне всегда приходится поднимать его на 2-й этаж и опускать его на 1-й этаж. И также я ему немного помогаю, и самые большие, кусочки мусора я собираю и подметаю. Конечно, иногда успеваю посмотреть какие-то видео или позвонить моей сестре. Я люблю разговаривать с семьей и убираться одновременно. Вот. Пока я подготавливаю мой пол к уборке, я разговариваю с сестрой, да, подметаю и разговариваю. Конечно, также мне нужно почистить кошачий туалет. Да, я собираю все кошачьи какашки и тому подобное. И потом это выбрасываю. И убираю эти туалеты с пола, чтобы там мог пройтись наш робот-пылесос. Затем я беру одежду, сухую, чистую одежду, и разбираю ее по группам. В одну сторону идут футболки, в другую идут шорты и штаны. Какая-то одежда моя, а какая-то одежда моей жены. Вот. И та одежда, которая моя, я оставляю на моей кровати. И потом я убираю мою одежду в шкаф. Вот. Давайте посмотрим, как я сейчас буду это делать. Вот. Я открываю. У меня 2 шкафчика. Один для футболок и кофт, да, для верхней одежды, а другой для шорт, носков, трусов, для нижней одежды. А наверх я убираю обычно полотенца и тому подобное. Вообще, конечно, спасибо моей теще снова, потому что она часто занимается стиркой. Вот. Этот наш маленький робот,
он пылесосит сейчас ковер в алтаре. Вот. После этого, после того, как я подготовил пол к уборке, да, и я начинаю готовить мою комнату, мой офис к уборке. Здесь тоже нужно все разобрать. Нужно убрать все вещи со стола, которые не нужны, стаканы, зарядки, книги, вот. И затем, конечно, надо протереть стол от пыли. Да, я протираю стол от пыли, выбрасываю мусор из мусорного ведра, вытираю мой монитор от пыли. То есть все, что можно, я протираю, вытираю этой тряпкой. Да, в руке у меня есть тряпка. Вот. Я делаю обычно это 1 раз или 2 раза в неделю, но в последнее время у нас тоже есть уборщица, и это очень хорошо, очень сильно нам помогает. Вот. После того, как я закончил убираться, пылесос прошелся по моей комнате, сейчас я записываю домашнюю работу для моих студентов. Боровичком вы поняли, что вам нужно помогать им. Потому что после каждого урока я делаю для них аудио summary из того, о чем мы говорили на уроке какой-то истории, и затем к этой истории, к этому аудио я всегда делаю транскрипцию. После этого мы с женой любим ходить на небольшую прогулку, примерно в 4 часа дня. Иногда с собакой, но иногда без. И уже ближе к вечеру я начинаю готовить. Я включаю ютубчик на телефоне и начинаю готовить ужин. На ужин я люблю готовить мое любимое блюдо. Это, так сказать, тофу-омлет или омлет из тофу. Сначала я нарезаю зеленый перец и кладу его в сковородку. Затем я достаю тофу. На самом деле это тофу тоже сделала моя теща. Спасибо ей большое. Я так люблю мою тещу. Вот. Она сделала это тофу. Да, сейчас мы обжариваем этот зеленый болгарский перец. Да, мы называем его болгарский. Я добавляю туда тофу. Не знаю, зачем я резал, потому что сейчас я буду его ломать. Добавляю куркуму. Также я добавляю сюда приправу для плова, которую привез мне мой папа из России. Спасибо большое тебе, папа, за это. Я очень люблю эту приправу. Конечно, никогда не бывает много черного перца, поэтому черный перец я тоже добавляю сюда. И затем добавляю грибную приправу. И, конечно, нут. Я очень люблю нут, поэтому немножко нута никогда не помешает. Затем я начинаю разламывать это тофу и перемешивать. Вот. После того, как я хорошо это разломал, перемешал, получается вот такой ужин, но добавляю еще немножко маленьких помидорок. Да, одна улетела. Обратно ее. Вот и все. Ужин готов. Вот такой вот мой омлет получился. Но потом я вспомнил, я забыл добавить зелень. Поэтому продолжаем готовить. Снова включаем огонь и дальше начинаем перемешивать. Вот, когда мы немножко зелень перемешали, она немножко, как сказать, подостыла, мы добавляем макароны, да. Я не часто делаю вот именно такой вариант омлета, но у меня были уже вареные макароны, поэтому я подумал, почему бы и нет. Это очень-очень вкусное, питательное блюдо, очень много белка, протеина, всем рекомендую. Затем, как правило, мы ужинаем вместе с моей женой и смотрим «Симпсонов».
или еще что-то. И, как всегда, перед ужином я немного молюсь. Но уже не так много, как раньше, потому что я очень голодный. Вот, да. И я люблю есть ужин из моей любимой деревянной чашки. Видите, у меня такая красивая деревянная чашка. Часто мое место занимает мой пес Ки. Да, я могу отойти ненадолго, а он уже туда запрыгнет. Поэтому мне всегда нужно просить его уйти с моего места, но он очень любит сидеть на моем кресле. Вот. Затем, поужинав, если у меня есть время, а сегодня у меня было время, я играю в мою любимую игру, которая называется Root, да, или Root по-русски, корни или корень. Да, это вообще настольная игра, но есть, так сказать, видеоверсия этой игры. Это стратегическая, асимметричная, военная игра. Вот. На самом деле выглядит очень мило. Да, разные животные, там есть кошки, есть енот, есть мыши, лисы, птицы. Но на самом деле это очень жесткая, очень трудная игра, и такая особенно бывает бескомпромиссная, когда ты играешь в реальной жизни. Также, если у меня есть время, то я смотрю видео, точнее, я смотрю курс по персидскому. Это то, что я делаю сейчас. Может быть, в будущем я не буду это делать, но, по крайней мере, на данный момент я смотрю, как правильно писать и читать на персидском, то есть используя арабский алфавит. Мне очень нравится изучать арабский алфавит, потому что мне он всегда нравился, сколько я себя помню. Я любил ходить в мечети, любил видеть надписи на арабском. Альгамбра в Испании — это одно из моих самых любимых мест в мире. Вот. И я решил все-таки научиться. И сейчас, да, я учусь писать, и для меня это как медитация. Вы знаете, когда я пишу, мои мысли уходят, и я нахожусь просто в настоящем моменте. Вот так. На самом деле, мой почерк по-русски и по-английски очень некрасивый, но я стараюсь аккуратно выводить все, так сказать, буквы на персидском. И мне кажется, у меня неплохо получается. Потом, конечно, вечером я возвращаюсь к работе, у меня новые студенты, я очень часто меняю позицию, я сижу, потом встаю, потому что когда я долго сижу, я устаю. Вот. И вечером, после того, как закончились уроки, у меня обычно 2 или 3 урока вечером, я снова выключаю мой компьютер, выключаю мой спикер, да, выключаю лампу у меня в комнате. Вот, у меня несколько ламп, да. И после этого, конечно, иду в туалет и начинаю готовиться ко сну. Обратно ставлю туалет кошачий на пол, потому что, помните, там был пылесос. И затем я чищу зубы. Я иду в туалет и, конечно, не забыл помыть руки после туалета и протереть мои руки полотенцем, да, вытирать руки полотенцем. Затем, когда я пришел в мою комнату, я снова ставлю все вещи на место, потому что, как я уже говорил, когда робот-пылесос пылесосил пол, я поднимал вот мой фильтр для воздуха. Эта машина, которую вы видите сейчас, это мой фильтр для воздуха. В целом здесь очень хороший воздух, но иногда соседи любят жечь что-нибудь
Вообще во Вьетнаме люди часто любят жечь вещи, особенно пластик, и тогда мне 100% нужен этот фильтр. Вот. Я снимаю мои часы, мой телефон и ставлю их на зарядку, потому что ночью это хорошее время, чтобы заряжать наши электронные приборы. Как правило, мне хватает моей батареи на телефоне на 1 день, поэтому мне не надо ставить мой телефон на зарядку в течение дня. Я выключаю свет, раздеваюсь и сажусь на кровать и читаю книгу. Сейчас я читаю книгу «Дюна». Мне очень интересно, это вселенная, всегда хотел попробовать. Книга немного медленная, но в целом мне нравится. Это очень помогает мне готовиться ко сну, это расслабляет мой мозг. Вот. И когда я почитал 10, 15, 20 минут, я выключаю фонарик и иду спать. И так заканчивается мой день. Это все на сегодня. Спасибо, друзья, что смотрели мое видео. Я вам очень за это благодарен. А также хотел сказать отдельное спасибо всем моим большим супер патронам, таким как Джоэл, Джефф, Джош, Лиз, Холли, Андрея, Майкл, Брюс Ли, Кайл, а также Веро, Мелисса и Алекс. Спасибо вам большое, друзья. Если вы также хотите поддержать меня на Патреоне, вы знаете, что делать. Переходите здесь, по ссылочке. И, как я сказал, патроны, даже бесплатные, получают много привилегий, скидок и тому подобное. Так что получает транскрипции к этому эпизоду, кстати. Вот. Спасибо, друзья, что смотрели. До скорого и пока-пока.